Верьте, аль не верьте, а жил на белом свете Федот Стрелец, удалой молодец. Был Федот ни красавец, ни урод, ни румян, ни бледен, ни богат, ни беден, ни в парше, ни в парче, а так, вапче. Служба у Федота, рыбалка да охота. Царю дичь да рыба, а Федоту спасибо. А гостей во дворце, хо-хо-хо, как семян в огурце. Ян-то-то из Швеции, другой из Греции, третий из Гавайи. И всем жрать подавай. Ян-то Малмаров, другому Комаров, третьему Сардин, а добытчик-то один. Вот как-то раз дают ему приказ, чуть свет поутру, явиться ко двору. Царь на вид сморчок, башка с кулачок, а злобности в нем, ох, огромадный объем. Смотрит на Федьку, как язвенник на речку. На Федьке от страха намокла рубаха, в висках застучала, в пузе заурчала. Тут, как говорится, из сказки начало. Не смоешь, кого винить? Я должен тебя казнить. Государственное дело! Ты улавливаешь нить? Федот, да нечто я да не пойму, при моем-то при уму. Чай не лаптем щи хлебаю, соображаю, что к чему. Получается на мне вся политика в стране. Не добуду куропатку, беспременно быть в войне. Чтобы аглицкий посол с голодухи не был зол, головы не пожалею, обеспечу разносол. Скоморох потешник. Слово царя тверже сухаря. Пошлет на медведя, пойдешь на медведя, а куда деваться? Надо, Федя! Обошел Федот 100 лесов, 100 болот. Да все зря. Ни куропатки, ни глухаря. Устал, нет мочи, да дело-то к ночи. Хоть с пустой сумой, а пора домой. Вдруг видит птица, лесная голубица, сидит, не таится, ружья не боится. Федот, вот несчастье. Вот беда, дичи нету и следа, ну подстрелю-ка голубицу, хоть какая, да и да. А вообще-то говоря, голубей ругают зря. Голубь, ежели в подливке, не хуже глухаря. Голубица, ты, Федот, меня не трожь, пользу вентом не на грош. И кастрюли не наполнишь, и подушку не набьешь. Чай заморский господин любит свежий галантин, а во мне какое мясо? Так, не мясо, смех один, Федот. То ли леший нынче рьян, то ли воздух нынче пьян, то ли в ухе приключился у меня какой изъян,
То из царских закон оглашен такой закон, чтобы птицы говорили человечьим языком. Голубица, не твори, Федот, разбой, а возьми меня с собой. Как внесешь меня в светелку, стану я твоей судьбой. Буду шить, стирать, варить, за обиды не корить, и играть тебе на скрипке, и клопов тебе морить. Федот, что за притча, не пойму. Ну ладно, лезь ко мне в сумму. Там на месте разберемся, кто куды и что к чему. Скоморох-потешник принес Федот горлинку к себе, значит, в горинку. Сидит невесел, головушку повесил, и есть для кручины серьезные причины. Не сладилась охота у нашего Федота, а царь шутить не любит, в раз башку отрубит. Сидит Федот, печалится, с белым светом прощается. И тут вспомнил про птицу, лесную голубицу. Глядь, а средь горинки, за место той горлинки, стоит красная девица, стройная, как деревца. Я жена твоя, Маруся, я супружница твоя. Что молчишь, мил друг Федот, как воды набравши в рот? Аль не тот на мне кокошник, аль наряд на мне не тот? Федот, да на тебе моя душа век глядел бы не дыша. Вот только стать твоим супругом мне не светит ни шиша. Был я ноне чуть заря на приеме у царя, ну и дал мне царь задание, ну, в смысле, значит, глухаря. Хоть на дичи не сезон, спорить с властью не резон. Ладно, думаю, да буду, чай глухарь, а не бизон. Проходил я цельный день, а удачи хоть бы тень. Ни одной серьезной птицы, все сплошная дребедень. И теперь мне, мил дружку, не до плясок на лужку. Завтра царь за это дело мне оттяпает башку. А такой я ни к чему, ни на службе, ни в дому, потому как весь мой смысл исключительно в уму. Маруся, не кручись и не хнычь. Будет стол и будет дичь. Ну-ка, станьте предо мною, Тит Кузьмич и Фрол Фомич. Маруся хлопает в ладоши, появляются два дюжих молодца. Поняли приказ, выполняйте сей же час. Молодцы. Не извольте сомневаться, чай оно не в первый раз. Скоморох потешник. А царь с послом уж сидят за столом. Рядом ты глянь-ка, царевна, да нянька, и все ждут от Феди обещанной снеди. А какая ж беседа без сытного обеда. А на столе-то пусто. Морковь да капуста, укроп да петрушка. Вот и вся пирушка. Гость скучает, под форкой качает, дырки на скатерти изучает. А царь сельчает и не замечает, как Федьку по матери величает. Вдруг, как с неба, каравай хлеба, икры бодейка,
тушеная индейка, стерляжья уха, телячья потроха и такой вот пищи названий до тысячи. При этой снеди как не быть беседе? Царь, а вызывает интерес ваш технический прогресс? Как у вас там сеют брюку? С кожурою, али без? Посол, yes. Царь, а вызывает интерес ваш питательный процесс? Как у вас там пьют какао? С сахарином, али без? Посол, yes. Царь, вызывает интерес и такой еще разрез? Как у вас там ходят бабы? В панталонах, али без? Посол, yes, yes. Нянька, ой, постеснялся хоть посла, а совсем башкой я слаб. Где бы что ни говорили, все одно сведет на бат. Царь, ты опять свою дуду, сдам по строк, имей в виду. Я ж не просто балабоню, я ж политику веду. Девка Эван подросла, оттащак как пол весла. Вот и мыслю, как бы выдать нашу краю за посла. Только надо пользы для завлекать его не зря. Делать тонкие намеки, не всерьез, и издаля. Нянька, да за этого посла даже я бы не пошла. Так и зыркает подлюка, чтобы стибрить со стола. Он тебе все есть да есть, а меж тем все ест да ест. Отвернись, он пол России загладет в один присест. Царь, али рот себе зашей, али выгонив зашей. Ты и так не распужала всех заморских атташей. Даве был кишпанский грант, уж и щеголь, уж и франк. В каждом ухе по бриллианту, чем тебе не вариант. Но ты ж подстроила, чтоб гость ненароком сел на гвоздь, а от седого гостя политическая злость. Нянька, как же помню, этот грант был пожрать большой талант. С головой влез в тарелку, аж заляпал жиром бант. Что у гранта не спроси, он как попка, си да си. Ну а сам-то налегает на селедку и васи. Царь, я за линию твою, на корню тебя сгною. Я с тобой не шуткую, я серьезно говорю. Вот из Германии барон, был хорош со всех сторон. Ведь и тут не утерпела, нанесла ему урон. Кто ему на дно ковша бросил дохлого мыша? Ты же форменный вредитель, окаянная душа. Нянька, да уж это твой барон был потрескать не дурен. Сунь его воронью стаю, отберет и ворон. С виду гордый я, да я, а прожорлив, как свинья. Дай солому, съест солому, чай чужая, не своя. Царь, ну, шпионка, дай-то срок, упеку тебе во строк. Так-то я мужик не злобный, но с вредителями строг. Ну вот ответь мне, слов не трать. Где царевне мужа брать? Чай сама дурым-то видишь, женихов у ей не рать. Кабы здесь толпился полк, в приреканиях был бы долг. Ну а нет, хватай любого, будь он даже брянский полк. Царевна, коли ты в России власть, так и прать России всласть. А в мою судьбу не суйся, и в любовь мою не власть. В доме этих атташе посту штук на этаже. Не отыхать и колонну, уж не дышится уже. Царь, коль любовь и правду зла, так полюбишь и посла. А попутно мне поправишь и торговые дела. А я под этот интерес сплавлю пеньку и лес. Ну вся общественность согласна, только ты идешь в разрез. Царевна, сколько б ты ни супил бровь, повторяю вновь и вновь, индивид имеет право на свободную любовь. Ну, может, дело наконец и дошло бы до колец, как бы вдруг меня сосватал твой Федотушка, стрелец. Царь, цыц, дурёха, замолчи, тесту место у печи. Ну-ка, марш к себе в светлицу и сольфеджи учи. А проклятого стрельца, наглеца и подлеца, я плетьми да ботагами в раз отважу от дворца. Скоморох потешник. Был у царя генерал. Он сведения собирал. Спрячет рожу в бороду и шасть по городу. Подслушивает разговорчики, а вдруг в стране заговорщики. Вынюхивает собака, думающих инако. Где чего услышит, в книжечку запишет, а всем в аккурат к царю на доклад.
царь. Что не весел, генерал? Али корью захворал, али брагою опился, али в карты проиграл, али служба не мила, али армия мала, али в пушке обнаружил повреждение ствола. Да, голодай без всяких враг, почему на сердце мрак? Я желаю знать подробно, кто, куда, чего и как. Генерал. Был я даже у стрельца, у Федота удальца. Как узрел его супругу, так и брякнулся с крыльца. Третий день я ей не вру, саблю в руки не беру. И мечтательность такая, что того гляди, помру. А на медне был грешок, чуть не выдумал стишок. Доктора перепужались, говорят, любовный шок. Царь, а пошел меня стрелец, а? А ведь знал, что я вдовец. Так, ну-ка мигом, энту кралю мне доставить во дворец. А коварного стрельца в сей же час стереть с лица, чтобы он не отирался возле нашего крыльца. Генерал. Умыкнуть ее не труд, да народец больно крут. Как прознают, чья затея, порошок тебя сотрут. Дерзкий нынче стал народ, не клади им пальца в рот. Вот мы не жалуем Федота, а народ, наоборот, царь. А ты у нас такой дурак, по субботам, али как? Мне что я должен министру объяснять такой пустяк? Чтоб худого про царя не болтал народ зазря, действуй строго по закону, то бишь действуй втихаря. Ну, а я уж тут как тут, награжу тебя за труд. Кузнецам дано задание, орден к завтраму скуют. Как избавиться от стрельца? Да, в башке мысли от напряга скисли. И вдруг вспомнил на досуге о старой подруге, бабе-яге костяной ноге. А скажу-ка к ней, она поумней. А та сидит дубравой, собирает травы, варит всяческие отравы. Как увидела генерала, все гербарии растеряла. Ну, соскучилась в глуши безродственной души. Скоморох потешный. Бабе-яге. Бабе-яга. А ты чего это сам не свой? Не румяна и не живой? А ли швед под Петербургом? А ли турок под Москвой? О, съешь осиновой коры и взбодрись до поры. Чай не химия какая, чай природные дары. В ей нам соки, генерал, есть полезный минерал. От него из генералов ни один не помирал. Генерал. Да полна, бабка, я не хвор. Отойдем-ка за бугор. Распужай ниже и белок, есть серьезный разговор. Тут у нас один стрелец, шибко грамотный стервец. Вот и вышло мне задание извести его в конец. Только как? Башку срубить, так молва начнет трубить. Не поможешь ли советом, как хитрее его сгубить? Баба-яга. Колдуй баба, колдуй дед, трое сбоку ваших нет, туз бубновый, гроб сосновый, прострельца мне дай ответ. Генерал.
тогда кретив и свор, что с царем вступает в спор. Пусть он к завтраму добудет сшитый золотом ковер, чтоб на нем была видна, как на карте, вся страна. Ну а коли не добудет, то добычка вина. Генерал. Ай да бабка, ай да спец. Ох, вот и хлопотом конец. Хоть вина и тебе из ступы, да министром во дворец. Но не с немцем не лады, далеко ли до беды, а с тобою я готовый, хоть в разведку, хоть куды. За добро плачу добром. Ну, хошь куницей, хошь бобром, а не хошь, могу монетой, златом, али серебром. Баба-яга, полно голубь, не греши, убери свои гроши. Я ведь это не для денег, я ведь это для души. Будет новая беда, прямиком спеши сюда. Чай и мы в лесу не звери, чай поможем завсегда. Скоморок потешник. Зовет царь стрельца удалого молодца. И шо не дал задания, а уж сердит заранее. Руками стучит, ногами сучит, очами вращает, ну, в общем, стращает. Уж так ему охота извести Федота, что аж да прямо в костях ломота. Ковер, шитый золотом узор. Государственное дело, расшибись, а будь добер. Чтоб на ее была видна, как на карте вся страна, потому как мне с балкону нет обзору ни хрена. Не найдешь, чего хочу, на башку укорочу. Передам тебе с рассветом, прямо в лапы плачу. Скоморох потешник. Пришел Федот домой, от горя немой. Сел в уголок, глядит в потолок. Ясные очи слезой заволок. Маня есть кличет, а он шею бычит. Ничего не хочет, супится, дохнычит. Маруся, ты чего сердит, как ешь? Ничего не ешь, не пьешь. Али каша подгорела, али студень нехорош. Федот, да какая там еда? Царь лютует, прям беда. Нет на этого злодея ни управы, ни суда. Раздобудь, кричит, ковер шитый золотом узор. Шириной во всю Россию, в 100 лесов и в 100 озер. Маруся, не кручинься и не хнычь, пусть лютует старый хрыч. Ну-ка, станьте предо мною, Тит Кузьмич и Фрол Фомич. Маруся хлопает в ладоши, появляются два дюжих молодца. Маруся, коли поняли приказ, выполняйте сей же час. Молодцы, не извольте сомневаться, чай оно не в первый раз. Thank you.
ковер прием. Стоит, улыбается, стража не пугается. Царь удивился, аж икрой подавился. Злоба его точит, а показать не хочет. Делает взгляд, что вроде бы рад. Федот, ты вчера спросил ковер, ну так я его припер. Все согласно договору, и рисунок, и ковер. Вся Россиюшка сполна на ковре отражена. Сей ковер тебе в подарок соткала моя жена. Царь. Ай да ухо, ай да хват. На скольких же ты женат? Али ты сосватал сразу цельный ткацкий комбинат? У тебя, Федот, жена хоть умна, да все ж одна. А соткать такое за ночь, их дивизия нужна. Федот. Аль ковер не чешет взор, аль не тот в ковре узор? Ну так я его подмышку, да и кончен разговор. А чтоб не зря пропасть трудам, я купцам его продам. И пущай он из России уплывает в Амстердам. Царь, мне багрить тебя плетьми, четырьмя или пятьми, чтобы ты не сгалялся над серьезными людьми. Но, поскольку я спокоен, чту порядок и закон, вот тебе пятак на водку и пошел отсюда вон! Зовет царь генерала, штырь ему взобрала. У царя рожа на свеклу похожа. А когда он красный, он на руку опасный. Бьет, зараза, не больше раза, но попадает не мимо глаза. Ента генерал на себе проверял. Сначала сказки ходит в повязке. Мишурился чуток, только сей чуток потянет лет примерно на пяток. Ты у нас широк в плечах, а башкой совсем зачах. Вот у Мишки и поправишь на казенных-то харчах. Генерал, да упеки меня во строк, на какой угодно срок. Все одно сия наука не пойдет мне дурню впрок. Мне бы саблю до коня, да на линию огня. А дворцовые интрижки, ян-то все не про меня, царь. Ты мне, ваша благородь, брось горячку-то пороть. Ты придумай, как без сабли нам Федота побороть. Ну а будешь дураком, не ищи вины ни в ком. Я тебе начищу рыло лично ентим кулаком. Скоморок потешник. Зря генерал руки потирал. Не вышло с налета погубить Федота. Опять у бедняги башка в напряге, а в башке слышка. Ну хоть бы мыслишка. Думал-думал, ничего не надумал. Как ни крутись, а без Егита не обойтись. Поперся опять в Дубраву искать на Федьку управу. Баба-Яга. А ты чего опять с Мурной? А что причиной? Кто виной? Аль гешпанец гоношится, аль хранцуз пошел войной. О, из плесени кисель. Чай не пробовал досель? Так и спей, и в раз забудешь про мирскую карусель. Он на вкус не так хорош, но зато сымает дрожь. Будешь к завтраму здоровый, если только не помрешь. Генерал, да я опять насчет стрельца.
Ох, нет беде моей конца. Оттого я и хвораю, оттого и спал с лица. Да чего ж подлец хитер, вот всем вокруг носы утер. Сколь ты тут не колдовала, а добыл он тот ковер. Хоть на вид он и простак, а башкой варит мастак. Так что впредь колдуй серьезней, с чувством, так твой растак. Баба Яга. Колдуй баба, колдуй дед, трое сбоку ваших нет, туз бубновый, гроб сосновый, про стрельца мне дай ответ. Удалого молодца. Не успел наш Федот утереть с рожи пот, а у царя-злодея новая затея. Царь бурлит от затей, а Федька потей. В общем, жизнь у Федьки хуже горькой редьки. Царь, ну-ка, сбрось хандру ремень и в дорогу сей же день. Государственное дело, позарез нужен олень. Коли ты царю слуга, путь за горы, за луга, и сыщи мне там оленя, чтоб из золота рога. Не гунди, не перечь, а пойди обеспечь. А не то момент узнаешь, как башка слетает с плеч. Скоморох потешник. Пришел Федот домой, сопли бахромой, сел перед лучиной в обнимку с кручиной. Жена-красавица на шею бросается, а он к жене не прикасается. Сидит, плачет, горюет, значит. Маруся, ты чего глядишься чем? Аль кручинишься в чем? Аль в солянке мало соли, аль бифштекс не доперчен? Федот, да какой ж там обед? Царь замучил, спасу нет. Поутру опять придется перед ним держать ответ. Энто царь лютей врага, снова шлет меня в бега. Отыщи, кричит оленя, да чтоб еще из золота рога. Маруся, не кручись и не хнычь, есть печали и опричь. Ну-ка, станьте предо мною, Тит Кузьмич и Фрол Фомич. Маруся хлопает в ладоши, появляются два дюжих молодца. Коли поняли приказ, выполняйте сей же час. Молодцы, не извольте сомневаться, чай оно не в первый раз. Чуть свет, Федот у царевых ворот. Пришел на прием, и олень прием. У царя от гнева закололо слева. Раздавил бы гниду, но не кажет виду. Сидит, зевает, злобу скрывает. Федот, чай заждался, добрый день. Глянь в окно, когда не лень. Ты заказывал оленя? Ну так вот тебе олень. И заметь, рога на нем так и пыхают огнем,
от него без всякой лампы по ночам светло, как днем. Царь. Тех оленей ты не ври, нет ни в Туле, ни в Твери. Что в Твери? В самом Багдаде их от силы штуки три. А теперь прикинь, солдат, где Москва, а где Багдад? А ли ты смотался за ночь до Багдаду и назад? Федот, ну даешь, ведрен вошь. И олень тебе не вошь. А вчера смотарил душу, вынь оленя да положь. Коли ты и так богат, я верну его в Багдад. Кто там, но ничего власти, тот-то парень будет рад. Царь, ты мне, Федька, ян-то брось, ать с башкой будешь брось. Я твои намеки вижу исключительно насквозь. Ну да ладно, за престиж разве черта не простишь? Вот тебе пятак на водку и катись, куда хочешь. Комаров-потешник. Вызывает царь генерала аж напрямо из-под одеяла. Генерал в панике ищет подштанники. Понимает, зовут-то не на пряники. Царь на троне сидит, на весь мир сердит, черный от злости, как ворон на погосте. Царь. Сколь не бился ты, милок, не попал Федот в селок. Так, все, а тебе уже составлен официальный некролог. Только надо порешить, как вернее тебя решить. Оглушить канделябром, аль подушкой задушить. Генерал. Да, плашал я, государь. Вот тебе сабля, хочешь, дай. Только больше тем Федотом мне мозги не скипидай. Что дурак не обессудь, но у меня иная суть. Мне куда-нибудь в атаку, аль на штурм куда-нибудь. Царь. Ты с мечом-то боевой. Только вот чего усвой. Побеждать Федота надо не мечом, а головой. Ну а будешь так же спор, как ты был до ентих пор, я тебе, коровья морда, сам пристрою под топор. Скоморох потешник. Наш дурак снова ум напряг, а его этого ума невеликий закрома. Думал-думал, ничего не додумал, свистнул псов ораву и к еге в дубраву. Увидала та генерала, сиганула аж до Урала!